Бля, прикольно. Правый крепеж надо будет подтянуть. Ага.
крышу залепли. Да. Потому что подъемом куда нормально не было затянуто. Смотрите, я нашел такой. Гвоздь. Где же гвоздь? Ой. Прикольно там. Первые положительные отзывы от мелкого подшипника. Прикольно как. Грубо говоря, до Ангарска съездили уже и обратно. Грубо говоря, да. 150 километров. Прикольно, на телефоне функция есть. Типа, ну, горизонт показывает. Нормально так заваливает. То есть потом будем смотреть видео. Вот я снимаю по горизонту, ну, по правильному. И как заваливает видео. Он уклон показывает? Под углом, но. Ну, в смысле, уклон. Уклон, но. Хотя бы, что понятно было. Ну вот, смотри, у меня телефон сейчас как. Он показывает так, да? Но видео вот так вот. По кузову. Такой затяжной, да? Подъемчик. Урок снимать. Да. Контент-мейкер. Вчера был шашлык-мейкер. Вчера. Я тоже хочу с тобой приехать. Ты там гвоздь перепугал. Да я не дома жарил сало. В городе. Let's go， 这条路真的没尽头，这次放弃他们没理由。虽然